Всем здравствуйте! Вас приветствует Маруся на своем канале. Очень частый вопрос мне задают, что можно купить в аптеке до 100 рублей от кашля на растительной основе. В этом видео я покажу вам несколько препаратов, которые можно приобрести в аптеке. Самый популярный препарат, который используется от кашля и является таким очень старым и довольно-таки эффективным средством, это таблетки Мукалтин. Они содержат экстракт корней алтея. Действительно, данный препарат очень эффективно борется с плохо отходящей мокротой, то есть он способен выводить мокроту из бронхов и уменьшает проявление раздражительного кашля. Это и при бронхитах, и при различных простудных заболеваниях можно использовать даже детям. Экстракт корней алтея также выпускается в виде сиропа. То есть он очень будет хорошо и применим для деток, потому что все-таки сладенький, приятно его принимать. И он действительно очень хорошо отводит мокроту и помогает при различных видах кашля, как и при сухом кашле, как и при влажном кашле. Это все стоит в пределах где-то около 100 рублей. Таблетки вообще копейки, стоят там рублей 20, может даже 15, недорого. Также можно применить в качестве отхаркивающего средства доступное по цене средство, это грудной эликсир. Он содержит анис, нашатырь, корень солодки. Но дело в том, что он не всем подходит. Содержание нашатыря влияет на слизистую ЖКТ. То есть людям, у кого есть проблемы с желудочно-кишечным трактом, гастриты и так далее, такой экстракт не подойдет. Также он не подойдет людям с эпилепсией, потому что находящийся в составе нашатырный спирт может вызвать приступы. И, соответственно, любые применения таких препаратов необходимо проконсультироваться с врачом. Но этот препарат доступен по цене. Он действительно хорошо помогает снизить вот эти вот проявления кашля, облегчить дыхание, уменьшить воспалительный процесс и отвести мокроту. Хорошим средством является и сироп солодки. Кстати, один из популярных, один из лучших средств Советского Союза. Когда, помните, нам мама давала вкусный такой сиропчик, и он действительно хорошо помогает при различных видах кашля. Сироп солодки также нужно применять с осторожностью для людей, у кого есть воспалительные процессы в желудочно-кишечном тракте, но обязательно любые применения таких препаратов через консультацию врача. Сироп солодки, он чем хорош, что его даже можно применять деткам, маленьким детям. И эффективность его действительно очень хорошая. Хорошо она влияет на отхождение мокроты, уменьшает воспалительный процесс и улучшает дыхание. Еще одно средство, которое до 100 рублей, которое можно использовать в качестве хорошего отхаркивающего средства. Кстати, это средство очень хорошо даже использовать в качестве профилактики любых простудных заболеваний, любых кашлей. Кстати, вот это средство мне чем нравится, то что у него в состав входит экстракт чабреца, а чабрец просто уникальная трава для бронхов. Это, можно сказать, восстановитель бронхов. Его даже можно использовать в качестве добавления в чай, как профилактику. Действительно, у чабреца есть особые эфирные масла, которые защищают и проникновение всевозможных патогенных проявлений в организм, и при простудных заболеваниях, как профилактика хорошая, и защита от всевозможных проявлений кашля. Очень хорошо отводит мокроту из бронхов. Вот этот препарат мне вообще очень нравится. Он называется Пертусин Ч. Пертусин, он идет с различными травами. Если написано Ч, то это чабрец. Вообще, конечно, это средство очень хорошее. Оно даже как успокоительное хорошо работает, как такое хорошее спазмолетие. При головных болях даже можно использовать. В любом случае, если вы используете такие препараты, которые доступны без рецепта врача, то есть без консультации врача, нужно обязательно соблюдать инструкцию, применять по инструкции, без передозировки, потому что многие препараты могут вызывать обратный эффект, тошноту, головную боль и так далее. Обязательно следите за противопоказанием. Возможно, этот препарат вам не подходит. И лучше всего, конечно же, получать консультацию у своего лечащего врача. Всем, кому была полезная информация, поставьте пальчик вверху. Будем благодарны. Всем до новых встреч. Пока.